Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни, мы поговорим с ученым, который очень много знает о царстве морском. Мой собеседник, доктор технических наук Юрий Блинов. Юрий Григорьевич, здравствуйте. Добрый день. У вас такая фамилия аппетитная. Дразнили в детстве, честно? Конечно, Блинчик. Блинчик? А откуда ваши корни? Ну, папа у меня казак с Дона. Попал сюда в армию служить, довольно уже взрослым человеком, 23 года, потому что он работал там на Дону в колхозе. Паспортов у них не было тогда, в предвоенные годы, ну и потом долго не было. И оттуда выехать было невозможно, поэтому он попросился в армию, чтобы его призвали, хотя... Это был единственный путь как-то уехать выйти, да, с полукрепостной деревни. Да, он был вообще как бы хорошая должность считалась. Он после школы закончил курсы ветеринаров, ну и работал помощником ветеринара там. Но, так сказать, хотелось чего-то нового. Призвали в армию, ну и по его же желанию отправили сюда, на Дальний Восток. А мама откуда ваша? Мама, она сейчас это юг Новосибирской области, тогда, когда они там жили, это называлось село Чумай Верхнечебулинского района Мариинской области. Город Мариинск, видимо, небольшой, сейчас он присоединен, эта область признана к Новосибирской. Ну и, как говорится, сбежали сюда родители ее от раскулачивания. Блинов Юрий Григорьевич родился в 1951 году во Владивостоке. В 1973 окончил Дальневосточный государственный университет по специальности химия. Трудовую биографию начал в Тихоокеанском институте биоорганической химии Дальневосточного научного центра Академии наук СССР. С 1975 года работал в Центральной исследовательской лаборатории Дальрыбы. В 1977-м перешел в Тихоокеанский научно-исследовательский институт рыбного хозяйства и океанографии, где прошел путь от младшего научного сотрудника до заместителя директора по науке. Избирался председателем Совета трудового коллектива и председателем Совета молодых ученых ТИНРО, а также заместителем председателя Совета молодых ученых и специалистов при Приморском крайкоме комсомола. В 1987 году защитил кандидатскую диссертацию, а в 2002 диссертацию на соискание степени доктора технических наук по специальности биотехнология. Автор 3 монографий, 25 патентов и более 110 научных работ по направлениям биотехнология, химия и технология рыбных продуктов, биологически активных веществ и экологии рыбохозяйственных водоемов. Участвовал в 16 сессиях Межправительственной российско-корейской комиссии по рыболовству. В течение 11 лет возглавлял рабочую группу по научно-техническому сотрудничеству этой комиссии. С 2007 года заслуженный работник рыбного хозяйства Российской Федерации. Женат, 2 сыновей и 3 внуков. А Юра Блинов себя рано помнит в детстве? Ну, думаю, так лет с 5-6. Что помнится ярко из раннего? Это все-таки еще время было, ну, сильно близко послевоенное. Еще дыхание войны. Да, было. И вот в Владивостоке было очень много людей, которые, ну, были инвалидами, ездили там на таких самокатиках, толкались, колясочках, да, толкались везде по городу. Вот здесь вот недалеко отсюда в районе, это была улица Паркова, сейчас Воропаева, жили. Вот они по площади Луговой, там их было очень много. Правда, видимо, люди были уже нездоровые, потому что уже к 60-м годам они куда-то все делись. А какой был Юра Блинов в школе, будущий ученый? Ну, знаете, я был одновременно и хорошим учеником, в то же время занимался спортом, поэтому часто было не было времени для уж больно хорошего учения, но надо сказать, что вот у меня интересно было. Чем я становился старше, тем лучше я учился. Вас строго воспитывали? Я не могу сказать, что строго уже меня воспитывали. Я, опять же, папа имел отношение к спорту. Тренировал сборные команды там, Приморского края по футболу в те времена. Он был, конечно, очень занят. Но, наверное, это, не знаю, то ли время было такое, то ли он такой человек. Он там буквально в 6 часов уходил на работу и возвращался там
довольно поздно. Тренировки одна, тренировка другая, все это самое было. Ну, а мама, она больше жалела, конечно. Мамы всегда нас жалеют. Да, да. Почему вдруг наука стала вашей стезей? Знаете, видимо, это было предначерчено все-таки это. Я вот буквально, наверное, с 3-го курса я пошел, Академия наук, дальневосточное отделение это только создавалось. Я учился на химфаке. Пошел в институт, который был тогда назывался ТИБОХ. Говорю, а можно вот у вас... Вот что скажете, то и буду делать. Да, мыть посуду, там, готовить реактивы. Ну, давайте, давайте. Вот прижился я там. Уже к 4-му курсу я там официально на постоянной работе работал лаборантом. У меня было в университете свободное посещение. И я вот как бы прикипел к этому. Но почему-то мне хотелось и на производстве поработать. В те времена я кончил, когда университет, здесь, в городе Лесозаводске, был построен, даже по нынешним временам, это был современнейший биохимический комбинат, на котором производились гидролизные дрожжи, фурфурол для высокопрочных пластмасс. Я туда вот написал, а вот как? Они, ну, приезжайте. Ну, я, так сказать, приехал, начал работать сменным химиком, ну и тут очень быстро стал начальником смены. И вот, хотя я как бы вроде решил, что надо в производстве поработать, от науки подальше, у нас там с Ленинградской лесотехнической академии приезжали специалисты, там, ну, занимались всякими режимами, все. И я стал с ним им помогать, работать, и уже в свои там вот 24 года приходил на смену, я определял, да, все производилось из опилок. Я определял, каких опилок больше, сам менял режимы, меня там мои коллеги подозревали, что я там чего-то химичу, лью воду. У нас там учет был по объему произведенных так называемых сахаров, на которых потом дрожжи росли для... Проверяли это самое, вот ты что-то там, почему ты всегда это самое. Вот. И, знаете, вот в советское время было очень приятно, когда особенно приезжаешь, у нас непрерывное производство, сказать, завод никогда не останавливался был. Приезжаешь вечером и такими метровыми буквами: сегодня впереди смена начальника смены Блинова. Знаете, вот тогда было очень приятно. Сейчас этот момент как-то вот... Я думаю, сегодня приятно. Просто формы уже изменились. А человеку всегда нужно человеческое. Да, да. Его нужно похвалить, его нужно заметить. Я думаю, добрые слова никогда не будут, не выйдут из моды. Да. Вы сказали про опилки. Вот у Высоцкого есть строчка: если водку гнать не из опилок, то чтоб нам было там со скольки-то бутылок. Да. Была такая водка «Сучок», ну, «Сучок», да. Что прям из опилок делали совершенно водку? Верно, да. Нет, ну из опилок спирт. Делали спирт. Точно так же производится гидролиз. Он отличается от спирта, который там из пшеницы делается? Конечно, отличается. Там, он хуже по качеству? Да, там очень много посторонних веществ, в отличие от того, что там получается из пшеницы, там даже если ячменя, винограда, тех традиционных, которые это самое... Более токсичные. Да, растворители, ацетоны, этилацетат и тому подобное. Их там, ну, до 5% было. Ну, что-то там очищалось, что-то... Но сегодня уже такой спирт не производится? Я думаю, производится для технических целей. А из чего же делают всякое паленое и тому подобное? Ну, а раньше это продавалось официально. Водка «Сучок» так и называлась? Ну, «Сучок», да вся водка, кроме там всяких, там, посольская какая-нибудь, там, московская, скажем, завода «Кристалл». простонародная водка такая. Да, да, та, которая свободно продавалась, вся была. Сучок или не сучок. То самое, я помню, была водка «Туча», 56 градусов. 56 градусов? Да, ужас. На которой там на этикетке была такая грозовая туча. Ну, она называлась просто водка, но в народе «Туча» называлась. Вот, это тоже было из этого. Все. Русский человек все переносил. Все
простые водки были это самое из спирта гидролизного. Юрий Григорьевич, сколько лет отдано научно-исследовательскому институту рыбного хозяйства и рыбного хозяйства, океанографии? Да, сколько лет вы отдали? Да, я пришел туда в 1977 году, как сейчас помню, 17 января. Вот. До этого я еще поработал в таком интересном тоже месте, это называлось Центральная исследовательская лаборатория Дальрыбы. А тогда кадровая политика такая была. Дальрыба, там и министерство следили, и это самое. Вот я несколько лет проработал. После возвращения из Слезоводска мне говорят: нет, вам надо не здесь работать, вам идти надо в науку. Ну и я вот пошел в науку. И вот с 1977 года я проработал до 1 января 1918 года. Вот так. Ой, 2018 года, да. У нас много рыбы в Приморском крае, вообще на Дальнем Востоке. Вот все говорят, рыбы уже нету. Раньше было рыбалка. Это совсем не так. В то же время, ну вот у нас, знаете, что 3 моря здесь. Да. Японское, Охотское и Берингово море. Все-таки в силу там разных причин Японское море, оно менее продуктивное, чем 2 других. А вот Охотское море – это одно из самых продуктивных морей в мире. Вот. Поэтому, что рыбы нет, это неправда. Рыба есть, рыбы много. И, кстати, в какой-то степени большая заслуга за все эти годы вот этого большого института ТИНРО, который объединял все дальневосточные научные организации, они были филиалами. ТИНРО, расшифруйте, не все знают. Тихоокеанский институт рыбного хозяйства и океанографии. Были филиалы тогда на Сахалине, на Камчатке, в Магадане. И большая роль науки в том, что рыбы много. Да, исследования этих институтов, если начинались с какой-то объектом морским проблема, то закрывали промысел, уменьшали квоты, закрывали совсем. Закрывалась, допустим, в 70-е годы сельдь Охотского моря. Ее было много, переловили. Это вот одна из немногих рыб, которые чисто переловили, потому что народная еда, картошечка с селедочкой. Да. Перебрал народ. Требовали, чтобы было больше. И что время вылечило эту ситуацию? Да, и потом селедка восстановилась, была закрыта там около 10 лет. Закрылась. Дважды скрывался краб на Камчатке. Вот в советское время, я его помню, были такие популярные консервы «Кукумария». И часть банок была вздутая. Думаешь, бой, все, дутая, плохая. Но они по вкусу были хорошие. Часть банок была не вздутая. Вот не знаете, почему так было? Я знаю, потому что я сам над этой проблемой и работал в свое время. Кукумарии было много, ее все... Сегодня она есть, кстати, да, продается? Сегодня есть та самая кукумария, и консервы делаются из нее, но она стала дорогой. Раньше это был дешевое сырье. Было доступно для всех. Все, да, недорогие консервы. Все ей закусывали. Да. Скажем так. Да. Ну и вот была, такая проблема. Никто не мог объяснить никак. Она, сказать, вот сегодня на одном заводе она даже не вздутая, а с одной стороны. Это называется хлопуша. Вот. Ее нажмешь, она хлоп, и с другой стороны. Потому что если когда вздутая с двух сторон, это бомбаж. Это всегда уже это гуляло испорчено. А это, были, как я говорил, исследовательская лаборатория Дальрыбы, были, сказать, лаборатория Приморрыбпрома, позанимались. Нет, наука занимайтесь. И мы ездили по заводу и систематизировали, ничего не можем понять. Делаем массу анализов, тех, которые нормальные, и те, которые хлопуши. Никакого отличия по химия, микробиология, никакого отличия. Какая-то ж причина. Причина же есть. Должна же быть. Она то есть, то нету, то исчезает, то появляется. Я подумал, если в мясе нет, может, над мясом что-то есть? Почему она ее что-то заставила? Сделали анализ газовой среды, которая была в банке. Оказалось, углекислый газ. Тут сразу стало, конечно, все абсолютно понятно, потому что в кукумарии, да и в трепанге есть
маленькие включения карбоната кальция, который, как известно, с кислотами он реагирует и выделяется углекислый газ. Реакция получается. Реакция получается, да. А почему то было, то не было? Ну, очень просто. Вообще, чтобы не нарушать технологию, надо при производстве консервов все делать быстро. Кто делал быстро, у того это и было. Потому что там была кукумария и томатный соус, в котором присутствует уксусная кислота. Быстро сделали, закатали и на стерилизацию отправили, то реакция уже идет в закрытой банке, и поэтому образовалась хлопуша. Если, как бы даже, может, немножко нарушая, долго смешивали, или незакатанная банка стояла, то реакция проходила, все это самое, банка закатывалась, консервы это самое вот хорошее. Как. А любимая рыба есть, которую любите кушать? Вообще я люблю корешку. Жареную? Жареную, хорошо прожаренную корешку. Да и, честно говоря, сказать, вот и камбала, и навага наша. Рыба должна быть свежей. Любая. Да, любая рыба должна быть свежей. Поймал и, сказать, сразу ее в дело, тогда она, сказать, все хорошо получается. Если выбирать между вкусной рыбой и вкусным мясом, что выберете? Я вообще бы выбрал рыбу. Рыбу? Вот у меня, сказать, жена, она с Иркутской области. И вот она предпочитает мясо. Но есть на свете человек, которому при встрече не подадите руку? Ну, пожалуй, есть. А за что он стал нерукоподаваемым? Так скажем, за лицемерие. За лицемерие. Да. А каких людей на свете больше, Юрий Григорьевич? Хороших или плохих? Ну, вообще, мне вот жена говорит, ты вот вообще, сказать, прожил 70 лет, а все в розовых очках. Ты все время людям веришь, хорошо к ним относишься, считаешь, что они все хорошие и положительные. Ну, я не считаю, что все хорошие и положительные, но я стараюсь, что в каждом человеке найти что-то, то, что его красит, то, что он заслуживает. Ну, хотя, конечно, все больше и больше появляется людей. Вот, ну, жизнь их ломает, теряет. Знаете, вообще, если опять вот вернуться к моей жизни, я родился и подрос в Владивостоке, а папа и все время мечтал вернуться туда, на Дон. Вот. Его через комитет по профессионально-техническому образованию перевели отсюда в распоряжение сказать, Ростовского профессионально-технического комитета. И мы туда уехали. Как бы на родину, все родственники, все там, Гриша, вот, все. Все родные. Да, все родные. И прожили мы там около 4 лет. И вернулись обратно. Как я понимаю, вот они прожили всю свою сознательную жизнь на Дальнем Востоке, и вот уже, сказать, в таком возрасте, там, 50. Деревья саженцами пересаживают, да, взрослые не приживаются. Да, уехали туда, и так им там было некомфортно, потому что здесь, на Дальнем Востоке, тогда были совсем другие люди. И вот только из-за того, что другие люди, дальневосточники, они сюда и вернулись. Докторская диссертация – это очень большой труд, это колоссальные силы, это большое время человек затрачивает. Зачем вам это надо? Ну вот я говорю, я вот эту потребность к исследовательской работе, даже не к докторской диссертации. Это не тщеславие, что нет, я доктор наук? Нет, стало нет, приятно, какая-то планка. Нет, да, нет, это самое, нет, конечно, это не так. Единственное, что когда-то, когда я все-таки вот думал, там, наука, не наука, мне опять же папа сказал, Юра, инженеров много, а ученых все-таки мало. Иди в науку. Я говорю, так там сейчас и платят меньше, и все. Иди в науку все-таки. Я вижу, тебя туда тянет. И я все равно, говорю, все время возвращался в науку. Юрий Григорьевич, а есть какие-то вещи, за которые вы благодарны своему отцу однажды и навсегда? Вообще он мне показал пример, так сказать, отношения к работе. Надо работать от и до, много. И не бросать на полпути, не говорить, что у меня там рабочий день кончился. Надо работать, пока ты не получил результат. А он, как вот спортсмен, он все время был заточен на результат. И мне он тоже это привил, что я должен быть заточен на результат. Вам 70 лет, вы в хорошей форме, у вас ясный ум абсолютно. Секрет есть какой-то? Да нет никакого секрета. Спорт?
Ну, конечно, я всю жизнь, до сих пор, мы вот с друзьями, которые, с теми, с которыми в молодости там играли в баскетбол, все, мы до сих пор играем в баскетбол. Да, баскетбол. Ну, я профессионально, я сначала и большего достиг, в легкой атлетике, прыжки в высоту. Самая высокая высота, большая высота, которую взяли? Ну, я тогда, у меня было 193 сантиметра. А что есть в спорте? То, что вот не отпускает? А вы знаете, это, вот именно результат. Всегда получаешь результат какой-то. Вот и сейчас мы вот уже люди от 60 и старше, мы много лет друг друга знаем, собираемся вот по воскресеньям и играем. А в Приморском крае есть любимое место? Или одно из любимых? Ну, я вообще люблю ездить в район там Ливадия, Южноморской. Такое хорошее летом место. Песчаные пляжи. Можно с собой велосипед взять, поездить там. А Владивосток, вот все-таки вы всю жизнь в этом городе, трудно сказать, за что любишь, но ведь любите этот город. Да, наверное, потому что он, в принципе, имеет свое лицо. Многие города ведь не имеют своего лица. Море, сопки, ветерок, все это вот, других таких я не встречал. А любимое место в Владивостоке есть, где хочется иногда погулять, подышать? Помолчать? Да, любимое место, я бы не сказал, что есть. Набережная. Что является основой жизни? Клетка, на ваш взгляд, или что-то другое? Ну, клетка – это как бы биологический подход, а все-таки душа должна быть. Душа есть? Конечно, есть. А многие говорят, нету? Нет, я думаю, что есть. А кто ее видел? А что, если чего-то не видел, то этого на самом деле нет? Если я, допустим, не видел Австралию, то Австралии нет? Или я не видел совесть под микроскопом? Да. Ее что, нет? Да, да, поэтому нет, я думаю, что душа есть. Скажите честно, вы думаете о смерти? Нет. Но она же будет. Да, конечно, Жизнь будет. Конечная штука. Да, она, конечно, не будет. Пугает? Нет. Ну как? Ну сколько отпущено, столько и отпущено. Ну все будет так, и это небо, и этот камин, ну без меня обидно. И не обидно. Дети, внуки. Если бы можно было бы жизнь отмотать назад, вы бы ее также прожили? Вот тот мальчишка 17-летний, который пошел учиться в эту жизнь, поступать, или что-то бы поменял, зная все? Нет, так же бы. Я старался, так сказать, делать все правильно, жить, работать, поэтому нет. Я считаю, что у меня жизнь хорошая была. И чего хочется вам еще от жизни? Ну, знаете, наверное, хочется того, чтобы, как говорится, не болеть, активно работать, заниматься чем-то, не быть обузой ни для кого. Я этого очень не люблю. Поэтому... А может быть, еще хочется сесть на велосипед и куда-то уехать? Ну, уехать совсем, что ли? Не, ну, прокатиться, побывать да, где-то. Нет, ну, сейчас дело в том, что я бы и ездил еще. Я последний раз был во Вьетнаме на острове Фукуок. Я вообще вот, практически каждую зиму куда-нибудь ездил и там изучал местное на велосипеде. Ну вот, я практически перед захлапыванием на ковид, сказать, там, за неделю или за две я вернулся из Вьетнама, с этого острова тропического, который, ну, довольно большой и который я весь объездил. Но если будет возможность, опять поеду. Хочется вернуться. Да. Туда. А что там есть, что хочется вернуться? А там видишь чего-то нового, чего ты еще не видел. А вот велосипед – это такая штука, которая дает возможность, во-первых, индивидуально можно. Ты поехал, остановился, все посмотрел, что-то это самое. Хочешь быстро, идешь быстро. Хочешь посидеть, посиди. Знаете, она такая, ни к кому не привязана. Все-таки, как правило, туризм – это группы, массово. Я это не очень люблю. Регламент. Да. И самое последнее, Юрий Григорьевич, что вы выберете, милосердие или справедливость? Ну, это сложный вопрос, конечно. Наверное, все-таки справедливость. Понятно. Спасибо вам большое. Это был Юрий Блинов. Мы говорили о самом главном и интересном, о жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.